забрать немножко хлеба у моего коллеги, который политикой занимается, вот, и подвесить такой легкий хлеба, чтобы у нас так чуть-чуть динамика добавилась, да, а, опять-таки функциональные, дисфункциональные и так далее и тому подобное. Вот у нас сейчас в стране что происходит, да, зарада там и все эти дела. А, вроде как бы место какое-то проклятое, кто туда не приходит, видишь, начинает нами пользоваться и нами манипулировать. Да, я сейчас не буду обсуждать, там, хорошо или плохо или не делать, вопрос в чем. А кто бы туда не пришел, в результате какого бы там Майдана, не Майдана не пришел бы, вопрос в чем получается? Они все равно будут нами пользоваться. Почему? Потому что те, кто туда приходит, у них есть цель. А те, которые мы здесь, у нас цели нет. По умолчанию, тот, у кого цели есть, будет использовать того, у кого целей нет. Поэтому, ну, что мы не меняем, не переизбираем, не заменяем, пока у нас у самих целей не появятся, неважно, там, крадут они, не крадут, вот пока мы это все не вырастем внутри, вот вообще ничего не будет работать. Никакие ни реформы полиции, ни, ну, вообще ничего. Почему собака машет хвостом? Потому что она умнее просто. Если бы хвост был у нее, он бы махнул собак. Да, это три марки целей, по поводу цели, это действительно так. Пока у одних есть цель, а другие движутся без четко определенной цели, то э, ну, как бы корабль, который не знает, куда он плывет, никогда не получит. Я хотел бы попринуться до питания когнитивных выправлений. Мне очень понравился термин. Дисфункциональные когнитивные выправления. Мені взагалі подобається, коли термінів багато і вони в одному реченні. І ти їх слухаєш, слухаєш, думаєш, буде нерозумно, вона щось знає, якщо так багато термінів. Це, до речі, <плес> одне із інших викривлень, як переконати людей своїх похож правоті. Це час випадок бомбардування інформації. Мені <му> <Mine was>. дуже <im> сподобалось афілювання до авторитетів, до Шекспіра, до невідомого класіка до психологів. Це теж свого роду функціональне э, когнітивне викролення, яке спрямоване э, <му> на те, щоб переконати інших своїй експертності. Мені дуже сподобалось, як ви сказали, про 5% мозка э, використання. Мозкового ресурсу і 80% використання мозка під час епілепсії. Теж прекрасний приклад використання когнітивних викривлень, які спрямовані на те, щоб показати, що інформація правдива. Називається бомбардування цифрами. А далі, те, що ви говорили про захисний механізм когнітивних викривлень, я це відчув дуже гостро на власному досвіді. Мені пощастило пожити в Китаї рік. І там була одна з найбільших проблем, це те, що все суспільство розділено на дуже багатих і дуже бідних. І там, де живуть дуже бідні, там дуже сильно смердить, вибачте, за слово, дуже багато неестетичних візуальних картин. І в перший час, коли ми туди тільки приїхали, у дівчат які зі мною були. E, були постійні істерики. вони кричали: А, тут брудно, я бачила там на вулиці, прям лежить, а, а він пішов. Він прям тут сидить, лежить ужас. У e, мене в цьому плані психіка тільки виявилася більш стійка, вона одразу включила фільтри, я не відчуваю запахи, я стравуюсь від шуму, я не звертаю увагу, як китайці плюють на вулиці і так далі. І... Прямо абсолютно разу. Ні, це правильно полонений препарат. В китайської медицині древні колі не можуть ще кривати. Просто я фізик, я тут слухаю, і я, чесно кажучи, вибачте на свої трошки прифіліка. Бо у нас з термінологією все дуже порано. Ми називаємо гарнітивними викривленнями те, що ними не являється. Ми плутаємо. Когнітивні викривлення з демографічними прийомами, з раторськими прийомами, і все це з психологічними якимось патологіями, і все це отак перемішали і дійшли до хаосу. Тобто, до, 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 до митискую. <с 10> да. <с 10> давайте, давайте відділяти мух від котверців. <с 10> давайте давайте то, що, що, що таке когнітивне викривлення? У нас є аналогія з комп'ютером. У нас є залізо комп'ютера, це наш мозок, його структура. Є софт. Це то, що, те, що на ньому працює, це наша свідомість. Так от когнітивні викривлення це глюки цього комп'ютера. Давайте роботи поворот. Значить, якщо дуже попросту, так? Я потім марку або зараз може. На рахунок мета комп'ютерної, вона поки що. Це як такий популяризаторський, але... Насправді мозок і Ну, володія. Ну, ми ж тут працюємо на широку ауктую, так думати, Тому використовуємо. Грубо кажучи, якщо цю грубу аналогію використовувати, ми трошки починаємо розуміти, що є про необхідні а що є, наприклад, демагогія. От, наприклад, а їх дуже-дуже дуже важко перепутати. Насправді, бо це одного речі для пересічного громадянина. Когнітивне викривлення це те, що ми розумом, аналітичним розумом розуміємо, що його бути не може і не повинно. Але наш комп'ютер і софт, на якому працює, дає такі результати. І ми якось, якщо ми розуміємо, що це люк, то ми якось можемо його позбавитися. Але якщо він виконує захисну функцію, то на то ніколи його не треба позбавляти. Але, скажімо так, є мислення без когнітивних викривлень, воно називається формальним рукою. А О, тут говорят, что если совсем высокогнитивный выкормить, то тоже беда будет. А мы формальной логикой в жизни, мы не расслабляемся. Да-да, я все знаю, я все знаю, я предполагаю признание. с вами не согласен. Ну, не согласен. Устанавливаем еще другую, любимую тему, поэтому я хотела сказать. Да, конечно, формальная логика — это единственный вариант, который может дать корректное мышление, если он абсолютно согласен. Но дело в том, что, к сожалению, нормальное мышление человека, оно не всегда корректно. И э, формальная логика, что она может сделать? Она может из э, общества принимать какие-то постулаты, принимать какие-то истины, которые для него важны. Формальная логика может эти истины просто выявить и соотнести ваш вывод, так сказать, относительно вот эти Существующих, истин, существующих уже истин и сказать, корректный ваш вывод или нет. Это может сделать формальный вывод. На самом деле человек, мышление человека, нормальное здоровое мышление, оно предполагает и так называемый некорректный вывод. Вот, например, если женщина защищает своего ребенка, это нормально, никто с этим спорить не будет. Но когда эта женщина начинает защищать мужа, соседа по работе, по маршрутке, еще кого-то, еще как всех вокруг, это уже истребление, или нет? В не мы ненормальны, когда женщина защищает свою детеныша. Это какое-то ненормальное явление под вплывом окситоцином. Но понимаешь, я креолог, все-таки за каждое неимение это. В общем-то, не то, что нормально, а это инормальное отборожение. Да, ну, можно тут просто про формальную логику сказать? Ну, знаете, как формальная логика, она формальная, она не содержательна. Да? Соответственно, ну, я Нет, дело в что просто формальная логика предусматривает исключительно два аспекта из трех. Вот, она предусматривает синтаксис и она включит Да, она не прагматична сама по себе. То есть поэтому поэтому какого-то семантического полноценного... Аспект она не имеет связи сна... да, да. не, Но тут речь о чем? Что я имею в виду? Что формальная логика это логика, да, которая не связана никак с содержанием. Она просто говорит о том, что если есть некие э, понятия, да, некие переменные в данном с случае, да, она... Не, ну, она абстрактна, да, тут речь о том, что содержанием мы все равно наполняем из опыта, mm -hmm. да, А наполняем мы его, соответственно, искажает, эту, эту информацию. То есть откуда мы получаем информацию? Только на чувств. Соответственно, органы чувств работают, ну, с этим мышлением. Мы же, мы же, да, да мы да. не используем практически. Ну да, только в, мышление. Только в каких-то вот профессиональных, где нас научили, да, да. да, где нам надо вот прийти к правильному результату. Но а, тут вопрос о чем, все-таки я тоже и психолог, да, вот коллега Сибирьги. А, тут вопрос какой? Что о функциональности и дисфункциональности мы говорим в плане биологической адаптивности. Да, вот, норма в данном случае предполагает адекватность, соответственно, взаимодействие с реальностью. А адекватность полезность. Ну, много терминов, но, в принципе, более менее понятно. То есть, если я здесь сижу и веду себя ну, в соответствии с правилами мероприятий, то есть слушаю, выступаю, там, не произвожу какое то шума лично и так далее, так далее, я адекватен вот, ситуация. Такая. То есть, соответственно, я могу в ней выжить эффективнее, чем если бы я там шумел или ну, произойдет то вещь, когда меня попросили там, ну, знаете, вот. Там лучше быть вне этого помещения а вот Это адекватность Адекватность, полезность да, Биология, адаптивность да, Это возможность распространить свои гены за вышкой площадок. да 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 то есть даже фактически инстинкт самосохранения да то что называется понятно что не инстинкт, <социкл> инстинкт <социкл> это, <социкл> это вторично <социкл> да по отношению <социкл> к тому чтобы <социкл> свои гены <социкл> надо было распространять. <социкл> да культурно не совсем так культурно все сложнее хотя культура базируется на биологии, но, тем не менее, в данном случае функциональность, дисфункциональность предполагается не правильность с точки зрения процедуры, что мы можем вот, формализовать наше мышление, получить правильные выводы из посылок, да, а то, что это нам помогает эффективно как-то взаимодействовать со средой, взаимодействовать с реальностью, распространять свои дела и так далее. Там, да. Поэтому, вот, когда мы говорим о норме и о правильности, норма и правильность разные вещи. Вот правильность будет соответствие формальной логике и отсутствие вот этих ошибок в формуле, да, если формализовать все правильно. А норма психологическая предполагает, что можно выживать. Да, и, соответственно, искривления нам в этом смысле чаще помогают, хотя могут быть и а вот тут, тем более, я соглашусь, с насчет нормы, с ним два года психиатрия тоже занимался, медицинские опыты мы проводили, но живых людей интересно было. Не признавать. Это абсолютно законно, кормили людей не зарегистрированными лекарствами, посмотрели, uh, с какой скоростью они будут выживать. Ну, два года психиатрии, всего шесть лет, этим направлением я занимался. Смотрите, по поводу нормы, да? А, насчет выживать, то есть то, что было нормой летом 500 назад, сейчас совершенно не является нормой. Я почему? Вот как раз давайте к пресупозициям пойдем. <соединяющие> а, я бы сказал просто норма это то, что некоторое большинство, которое собралось на какой-то территории, назвало норм. Вот и все. То есть, у кого-то да, это про выживание. У кого-то меньшинство, активное меньшинство. А, а, большинство. Активное меньшинство и большинство. А, а, Кто-то назвал нормой. Вот для них это является нормой. А те, кто не назвал этот нормой, для них это норма не было. Да, статистическая норма. Mm. А а норма, норма Может быть, она не названа. Ну, хорошо, Ну, норма, норма. Для кого? Mm Да, а хорошо. Мы, Давайте. говорим, если мы говорим про ту же самую психологию, социологию, вот есть такое совсем простое, очень яркое, да, такая штука. Вот измена, да? Там, в браке, в чем? Вот что такое норма, что такое измена? Вот, да, сочиня, я потому что много раз мы сочиня. сталкивались с этой ситуацией. А вот да, и смотрите, как интересно получается, для некоторых а, погулять за ручку с другой девушкой это измен. Для кого-то полайкать ее фотки ВКонтакте, это измен. Для кого-то переспать, но потом не общаться, это не измен. Поэтому для конкретной семьи, для конкретной, для конкретной семьи изменой будет считаться то, что они сели и проговорили, что мы являемся изменой. Если они не сели за стол и об этом не договорились, у каждого будут свои фантазии по этому поводу, и каждый из этих будет пытаться не зайти за фантазией другого, не предполагая, что это его фантазии, думая, что вот это проецирует свое видение на его, и будет адский ад. Обижашки, знаете, ожидашки рождают обижашки, то есть у вас будет куча ожидашек по поводу того, что другой считает, у того по поводу того, что этот считает, не сели, не договорились, у меня, может очень прагматичный бизнес-подход, да, вот, и, и получилась печаль. Вот норма это как раз то, о чем договорились. Но, понимаете, это тоже проблема, да, вот язык. Да? Была теория консенсуса. Гоббс ее тоже, в общем-то, был сторонником, да, изложил. о том, что вот люди сели и договорились о том, какой будет язык. Но, да никто не, а, не договаривался. То есть, фактически, с самого акта договора, да, понятное дело, что язык, в общем-то, если мы оба согласны, вот сейчас говорим там, да, вот почему говорят, давайте договоримся о терминах, все-таки важно говорить об одном и том же, да, чтобы каждый не понял. Потому что, да, но, тем не менее, мы предполагаем, что язык — это все-таки скорее языковые игры да, вот чем вот сели, там, как это, как... Это для гуманитариев, для нас там все гораздо ну, более однозначно. Да? да, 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 науки, да, в классической науке все четче, да, но ну, вот тем не Нет, менее, вот да. это Мне кажется, самообразование, вот эта ситуация, вот Хорошо, скажем, в науке, давайте да, вот отдельный вопрос, просто. Не Но тем не менее, вот социальная норма, это скорее вот эти вот языковые игры. То есть не было акта, когда люди собрались, давайте что вот мы будем считать измена, да, так как Платонов делал. Измена э, это, все. Потом там через 500 лет пришли, не, вы знаете, вот раньше было не так. Ну, вот значит, сейчас... смотрите, договоренности, они иногда акт, иногда метод проб ошибок. Та же самая измена, да? А, либо мы сэкономили время, нервы и сохранили брак, сели за стол, обсудили, и периодически договорились, что раз в полгода будем садиться и переобсуждать. Либо мы 10 лет друг друга, вот это вот самое, вот это вот. И в ходе каких-то неформальных, непонятных притираний, на принципе, пришли к общему неформализированному пониманию, что это является. Из-за каких границ выходить нельзя. Я с вашего дозу... Аспекти сімейного життя Перебуду, тому що в нас час рікою впливає, ще питань багато заплановано. Взагалі, підсумовуючи цю коротеньку ча частину дискусії, вже можна сказати, що основна проблема людини в цьому всьому це те, що ми думаємо всередині системи, тобто ми в цьому яйці сидимо і ми не можемо адекватно оцінювати все світ, тому що все, що ми оцінюємо, ми оцінюємо через призму наших містків, наших когнітивних викривлень і. Формальна логіка, звичайно, наближається до того, що можна назвати там напевно, що якимось абсолютом правильним чимось то що, але так але... але це все трошки слизько і трошки напевно, що зараз нас заведе в інші uh, царини <ривіт> науки. <ривіт> а в нас організаторами прописані ще такі живаві питання різні, які вже частково були зачеплені в контексті управління людьми. От що таке управління країною? Чи є управління країною керуванням хаосу якимось таким підступно закодованим? Вони насправді там знають, як керувати, як і казали про людей з цілями без ціли. От. чи можливо це взагалі теж якась ілюзія, і насправді це не так працює? Ми почнемо зі спеціалістів, давайте, а, а далі як, як піде. Да, як давайте піде? так, давайте давайте начнем В, да, в питанні Тут є зразу моментів, які хочеться перше. отвечая на наш вопрос, для чего вообще существует государство? Да? Вот раз мы с вами как раз мы начали до этого говорить о терминах, да? мы начали с вами сейчас говорить о терминах. О том, что является термином. Зачем нужны термины? Да? Это важно. И, поэтому, и, потом я вернусь к государству. Зачем, зачем нужны термины? Для того, чтобы мы да? могли общаться. Да? Чтобы мы могли друг друга понимать. То есть поэтому терминам нужно пояснение, но следовать им формально. Представьте, что было бы, если бы один человек букву термина, да, ставил выше, чем то содержание, которое, ну, которое в него вкладывается, в которое в него можно вложить. Да? Ну, много чего. И появляется. Огромное количество тоталитарных сект, да? огромное количество религий перерождаются вот в такие вот, такие вот да? построенные системы и так далее. Значит, тут вопрос касаемо государства, это вопрос о том, для чего оно необходимо, для чего оно нужно. Можно десятки и сотни разных э, приводить вариантов, да, но тут важно понимать э, нашу с вами позицию, да, касаемо этого. Э, большинство людей в том или ином э, разрезе считают государство чем? Вот, вот давайте сразу вопрос. Ну, для чего государство нужно? Для манипулирования у вас над людьми. То есть государство нужно кому-то, чтобы кого-то подчинять, да? Это ваше мнение. Окей, еще. Манифицировать правила. Еще раз унифицировать, унифицировать правила для всех, то есть да, ввести законы, правила для всех. А для чего это? Давайте сразу на уровень. Для того, чтобы не нам было комфортно э -а лучше жить вместе, да, то есть для того, чтобы нам было лучше лучше существовать, да, чтобы правила. Окей, еще. Неправильное формулирование вопроса. В этом месте уже погибни выборы. Держава не для чего? то да. А почему? Ага. Она не является спрямованной на определенную цель, она выходит из определенных предпосылок. В данном случае. В данном случае. В принципе. Вообще, на самом деле ни то, ни другое а не является совершенно конкретным вопросом. Это самое касается эволюции сообщества. На самом деле, почему он интересно? Она может быть и для чего, да? когда ее создают? А, и почему? Когда она создает не может дать правильную ответственность на некорректно сформулированные вопросы. На самом, деле, на самом деле, я не могу согласиться. Можно дать ответ на любой вопрос, как человек, который работает с политикой, занимается обучением и политическими Правильность, критерии правильности. Здесь сама суть вообще ошибки, которую я здесь вижу. Вы говорите о некой правильности, как о неком абсолюте, который существует где-то, когда в а как Здесь, когда, это, как сущность вот, и, это, когда да. математик да, подняла этот вопрос чудесно, когда это поднималось физиками, э, вы говорили, что есть некая правильность, которая Объектив. объективная, которая существует. А, а есть она... а серый? Серый кажется, Так Сертико все все. Все, е е два типи твердження твердження, які апелюють до реальної дійсності і можуть бути правдивими або неправдивими, спираючись на те, наскільки вони відповідають об'єктивній дійсності, і твердження, які е Формулюють ці дійсність, нібито створюючи, так звані перформативи. Вони не співвідносяться з реальною дійсністю, вони її конструюють. Так от певний тип послобен конструює дійсність. І ви вживаєте одні з них. Їх не можна співвізнести з об'єктивною дійсністю навколо Так, Я Я вспомню фразу по поводу ораторських прийомів, касається того, що количество термінів на квадратний метр, і на секунду давайте інформацію. и количество информации в целом. Давайте так, что и зачем я пытаюсь сейчас сказать в контексте управления государством? Да. Я хочу просто показать, да, зачем я задал этот вопрос. Я просто хочу показать, отвечая на этот вопрос, что э, у нас у каждого существует разное понимание того, что должно делать государство, каким оно должно быть. Должно ли оно обеспечивать справедливость, должно ли оно обеспечивать свободу, должно ли оно обеспечивать для кого, да? должно, для ли, должно ли оно быть вообще, так это все долго. Но оно есть, оно есть, оно сформировалось так или иначе. Да? И в этих реалиях мы существуем. Поэтому как практик непосредственно да, в данной области... Э, Очевидного ответа нет. То есть каждый раз на самом деле для каждой конкретной ситуации люди, которые приходят к власти в той или иной игре, да, захватывая власть в этом государстве или обеспечивая власть, да, беря какую-то лидерскую позицию, если мы говорим уже, если мы отсылаемся обратно в биологию, да, к тому, чтобы получить некую возможность а, управлять не знаю, коллективом, да, для того, чтобы выживаемость его обеспечить, приходится подбирать различные ключи. Потому что кому-то государство нужно, чтобы обеспечить социальную справедливость. Да? Если мы сейчас скажем, я не знаю, огромному количеству студентов, что у них отдают стипендии, то они скажут ничего себе. А до этого они стояли за правые ценности за то, чтобы здесь там, да, устроить какие-то европейские позиции. Да? Если мы им скажем, Вы знаете, в Европе там, обучение платное, там стипендии надо выигрывать там, и так далее, и прочее, прочее. Да как же нет? То есть у нас существует огромное количество в этом плане убеждений касаемо того, как это нужно делать хорошо и плохо. И, Конечно же, люди, которые туда приходят, да, они видят это по-своему. И мы от, с наших позиций видим это совершенно по-своему. И нельзя сказать сейчас, да, то есть в любом случае, правильно это или нет. Да? То есть я категорически против вообще определения этого как правильность. Это самое главное манипулятивная, наверное, одна из самых простейших и, наверное, самых главных манипулятивных максим. Да? Когда мы говорим о правильности, то это уже правильность чья-то, это правильность для чего-то, это правильность в каком-то ключе. ссылаясь на авторитеты, да, как бы. Бомбардируя информацией как угодно, когда мы говорим о том, что что-то правильно, а что-то нет, мы хотим влиять на счет поведения в том или ином ключе. Да? Возможно, вы обозначили это, чтобы я более точно давал ответ на этот вопрос, да, касаемо, касаемо изучения. Вы хотели повлиять таким образом на работу, поведение. Получилось или нет, не знаю. Но значит, в данном случае вы какую-то цель в этом обозначили. То есть цель является определяющим фактором. Поэтому, говоря о государстве как о системе, да, тому, как она построена, то мы говорим о десятках и сотнях разных представлений об этом государстве, разных людей на разных позициях, которые формируют да, вот такую, скажем так, невидимую, невидимую да, как невидимая рука рынка формирует из огромных, из огромных, из огромных, из десятков разных представлений людей о том, где мы хотим жить, как мы хотим жить, да, формируется некое такое вот государство. Да, в нашей, вот когда мы будем говорить о государстве, каждый представлять что-то свое. Вот. Поэтому я очень боюсь вот таких вот да, а, моментов касаемо правильного государства, которое должно быть, да, и, а, и уверен, что для каждого абсолютно это не, некое, а, не, некое свое определение. И оно было бы разным, уже пошла бы такая флуктуация. Мы бы отошли от формально учитывая. И І все. І на этом, як би, все, да. Я хочу невеликий комментарий. Я зразу зізнаюся в грехах, что я відволічу від объекта дискусії зараз обговорення цим своим А, Напряму. Дивіться, коли ми говоримо про когнітивні викривання, про образ світу, про мислення, про раціональну логіку і так далі. Мені тут в цьому не вистачає одної цікавої такої штуки, яку називають емоціями, переживаннями, там, драйвами, потребами, словом, переживанням суб'єкта самого собою. Дивіться, і в цієї штуки є дуже цікава річ, яку зараз можна спостерігати прямо в нас, і вона називається групова динаміка. А що таке це групова динаміка? Це коли суперечка може бути вмотивована не тільки спробою встановити поняття, або, припустимо, розібратися в масштабі поняття, його специфічності, вживання в науковому контексті, або щось таке а індивідуальними потребами або стосунками, які формуються між людьми, які сперечаються. Ось.